Дорогие слушатели, сегодня мы будем говорить с вами об исконно русской лексике и также о заимствованных словах. Как вы знаете, в словарный состав любого языка входят слова и старые, которых тот или иной народ прекрасно знает и понимает, и новые слова. Бывают и в любом языке слова, которые употребляются только отдельными группами людей. Когда мы говорим о словарном составе русского языка, мы прекрасно понимаем, что все слова, которые существуют в нашем языке сегодня, являются результатом длительного его развития. Это слова, которые появились в русском языке в течение самых различных времен в результате поступательного движения русского народа вперед, богатой его историей. В лексике любого народа обязательно бывают слова «свои» и «чужие». С точки зрения их происхождения, слова в современном русском языке можно делить на две группы. Первое – слова исконно русского происхождения. Второе – заимствованные или иноязычные слова. Большинство слов, употребляющихся в современном русском языке, исконно русские. Исконно русской лексикой мы можем называть тот основной словарный состав, те слова, которые называют национальную специфику русского народа, которые определяют самобытность русской речи. Исконно русскими называются слова, возникшие в самом русском языке или пришедшие в него из более древнего языкового источника. Это слова, восходящие к проиндоевропейской, прославянской и древнерусским эпохам и унаследованные русским языком. Поэтому это слова не только славянского происхождения, но и те слова, которые появились на базе заимствованных основ и корней. Например, слова «газетный», «чайник», «штурмовщина», «газета» из итальянского, «чай» из китайского и «штурм» из немецкого. Давайте посмотрим, какие основные моменты сегодняшней нашей лекции. Исконно русскую лексику дальше мы можем делить на индоевропейские слова, общеславянские слова, восточнославянские слова и слова собственно русские. А иноязычные слова в русском языке в основном можно разделить на две крупные группы. Первое – заимствование из славянских языков. Второе – заимствование из неславянских языков. Происхождение языка. Когда и как появился язык, каков он был на разных этапах развития человечества, этот вопрос интересует всех нас с давних времен. Нам трудно представить конкретный образ первичных языков. Нам также трудно ответить, какие тогда были звуки, как они произносились, каково было их обозначение, какова же роль науки в определении этой весьма важной проблемы происхождения человеческого языка. Словарный состав. Говоря о словарном составе русского языка, мы прекрасно понимаем, что все слова,
которые существуют в нашем языке сегодня, есть результат длительного его развития. Это слова, которые появились в русском языке в течение самых различных времен. В результате поступательного движения русского народа вперед, богатой его истории. Исконно русская лексика. Большинство слов, употребляющихся в современном русском языке, составляют исконно русские слова. Исконно русской лексикой мы можем называть тот основной словарный состав, те слова, которые называют национальную специфику русского народа, которые определяют самобытность русской речи. На базе заимствований. Это слова не только славянского происхождения, но и те слова, которые появились на базе заимствованных основ и корней. Например, слова газетный, чайник, штурмовщина. Газета из итальянского, чай из китайского, тогда как штурм из немецкого языка. Индоевропейские слова. Индоевропейские слова – это слова, унаследованные русским языком из индоевропейской семьи языков. Индоевропейская семья языков считается самой большой среди всех языковых семей, и дальше ее можно подразделить на индоиранская группа. Сюда входят индийские, иранские и дартские языки. Романо-германская группа. Сюда входят греческий, албанский, германские и романские языки. Балтославянская группа. Сюда входят латышский и литовский языки. Общеславянские слова. Среди общеславянских слов можно перечислить слова, существующие в других славянских языках, и слова, образовавшие во времена языкового единства славян. Среди общеславянских слов в современном русском языке можно отметить в основном две группы слов. Первая – это слова, переоформленные из общеиндоевропейского языка. А вторые – это новые слова эпохи славянского языкового единства. Существительные в общеславянской лексике. Достаточно большую часть общеславянской лексики составляют славянские новообразования. Наиболее богатой среди общеславянских слов считается группа, обозначающая имена существительных. Первое. Название частей человеческого тела и также тела животных. Бедра, борода, ладонь, палец, нога, сердце и другие. Второе. Родственные отношения. Дед, сноха, тесть, мачеха и другие. Третье. Название какого-то отрезка времени. Утро, сутки, век, год, час и так далее. Четвертое. Слова с названиями полезных ископаемых. Золото, медь, соль, глина. Пятое. Слова, обозначающие явления природы. Ветер, гора, долина, гроза, море, лед, туча, солнце, яма
и другие. Шестое. Слова с растительного мира. Дуб, гриб, дыня, корень, морковь, тыква, яблоня. Седьмое. Слова, обозначающие домашних животных. Бык, корова, кот, овца, пес и свинья. Восьмое. Названия предметов труда и названия орудий. Сметана, масло, блин, игла, лук, нож, серп, грабли. Девятое. Наименование лиц. Староста, друг, гость, сторож. И последнее. Слова, указывающие на абстрактные понятия. Вера, гнев, дух, жалость, страх, счастье, тревога, свобода и другие. Восточнославянские слова. Восточнославянские слова. Эти слова возникли в языке восточных славян и сохранились у предков нынешних русских, украинцев и белорусов. Как правило, мы не встречаем эти слова в южных и западных славянских языках. Давайте приведем примеры несколько категорий восточнославянских слов. Родственные отношения. Дядя, племянник. Названия признаков. Добрый, светлый, холодный. Названия чисел. 40, 90. Названия птиц и животных. Белка, кошка, жаворонок. Отрезок времени. Сегодня, сутки. Собственно русские слова. Слова собственно русские. Собственно русскими считаются слова, возникшие с 15 века по настоящее время. Этим словам характерна специфическая принадлежность русской речи, и в других языках они, несомненно, заимствованы из русского языка. Сюда можно отнести такие слова, как соображач, добавочный, здешний, шнурок, негритянский, трамвайщик, летчик, опыт, итог, кассирша, капризуля и тому подобное. Хотя все эти слова содержат иноязычные корни, но все-таки они не считаются заимствованиями, так как они появились в результате различных способов словообразования. Слова с разными суффиксами. К собственно русским словам можно отнести почти все имена существительные, образованные с такими суффиксами, как щик, каменщик, уборщик, овщик, грубовщик, лька, овка, зажигалка, раздевалка, ност, емость, испаряемость, общность, сгораемость. Собственно русскими являются и слова, возникшие в более ранние эпохи, но затем изменившие свое значение. Так, например, слово «красный» в православянском и древнерусском языке обозначало «хороший», «красивый», а в русском языке стало обозначать
Свет. Иноязычные слова. Естественно, в словарном составе русского языка тоже есть слова иноязычного происхождения. Благодаря длительных экономических, политических, военных и культурных связей русского народа с другими народами мира, количество чужеязычных слов, пришедших в русский язык, огромное. Этот процесс заимствования непременно обогащал русский язык, делал его более выразительным, развитым и емким. Не исключен и тот факт, что с течением времени многие из этих заимствованных слов вошли в общеупотребительную лексику и начали восприниматься уже не как иноязычные. Слова как автобус из немецкого, автомат, активист из французского, сахар, свекла, баня из греческого воспринимаются уже как свои слова. Деление иноязычной лексики. Иноязычные слова в русском языке в основном можно разделить на две крупные группы. Первое – заимствования из славянских языков. Второе – заимствования из неславянских языков. Начиная с IX века старославянский язык использовался в качестве литературного письменного языка. Старославянизмы – это слова, заимствованные русским языком из старославянского языка. Старославянизмы. Среди слов, заимствованных из славянских языков, особое место занимают старославянизмы. Этих старославянизмов мы можем делить на следующие три группы. А. Слова, русские варианты которых неупотребительны, несмотря на то, что они зафиксированы в древних памятниках. Например, влага, валага, время, веремя. Б. Слова, употребляемые вместе с русскими словами, но имеющие другое значение. Гражданин, гражданин России, горожанин, житель города. Главный, важный, головной, который в начале, вагон. В. Слова, редко употребляемые в современном русском языке и имеющие русские варианты с тем же значением. Глаз, голос. Злато, золото. Старославянизмы придают речи приподнятость и торжественность. Они обладают фонетическими, морфологическими и семантическими признаками. Появление иноязычных слов в русском языке. Несмотря на то, что количество иноязычных слов в современном русском языке довольно большое, все же оно не превышает 10% всего его словарного состава. Иноязычные слова, существующие сейчас в русском языке, пришли сюда в разное время и из различных языков. Хотя большинство иноязычных слов в русский язык пришло сюда вместе с вещью. Зонтик из голландского, диск из греческого, бульвар
из французского, бокс из английского. Есть и заимствования, обозначающие тот или иной факт в качестве нового. Из французского языка слова специфический, вояж, а их исконно русская версия особенный, путешествие, тюркская лошадь, а исконно русский вариант конь. Есть немало случаев, когда некоторые заимствованные слова вошли в плоть и кровь русского языка настолько, что стали неотъемлемой частью его словарного состава. В пример таких слов можно привести тетрадь, свекла из греческого языка, билет, суп из французского, карман, сундук из тюркского языка. Заимствования из других языков. В русском языке мы замечаем огромное количество заимствованных слов из греческого, латинского, французского, немецкого, английского и тюркского языков. Есть также и иноязычные слова из голландского, итальянского языков. Заимствования из тюркского языка. В этой группе встречается много слов, относящимися к быту и коневодству. Башка, жемчуг, карман, деньги, башмак, лапша, изюм, алмаз, сундук, арбуз, логика, орда. Заимствования из греческого языка. Слова из греческого языка начали переходить в русский язык еще до введения христианства на Руси. Среди них замечаются бытовые названия, слова церковно-религиозного характера и очень много терминов науки и искусства. Приведем несколько примеров. Автор, алфавит, ангел, астрономия, алгебра, анис, атеизм, астра, базис, биология, галактика, геометрия, грамота, монастырь, ода, парадокс, парус, палата, огурец, олимпиада, орфография, терапия, телефон. Значительный вклад внесли сюда имена собственные: Кузьма, Георгий, Елена, София, Федор, Ангелина, Степан, Николай и другие. Заимствования из латинского языка. Очень часто заимствование из латинского в русский язык осуществляется посредством других языков. В X-XVI веках через греческий, а в XVI-XVIII веках через польский, а позднее через западноевропейские языки. Слова, пришедшие из латинского языка, относятся к обозначениям предметов быта, общественно-политических отношений, понятий науки и искусства, например, цирк, формула, комната, ангина, глобус, пленум, помпа, комментарий, канцелярия,
бюллетень, балкон, ассистент, коллоквиум, контент, радиус, ректор, реферат, экватор и другие. Подобно греческому, латинский язык тоже дал русскому языку некоторые имена собственные. Валерий, Марина, Марк, Валентина, Клавдия и Юлия. Слова из немецкого языка. Очень много слов перешло в русский язык из немецкого в начале XVIII века. Со семантической точки зрения эти слова домашнего обихода, термины ремесел и искусства, а также и военные профессионализмы. Бутерброд, кухня, кран, ранг, слесарь, курорт, штаб, вахта, шнур, штурм, канцлер, лозунг, масштаб, процент, ротвейлер, рюкзак, шланг, шпроты, фейерверк и другие. Слова из французского языка. Заимствования из французского языка начали появляться в Петровскую эпоху. По своему значению они составляют самую разнообразную категорию иноязычных слов. Среди них есть слова и бытового характера, и общественно-политические, и военные термины, и термины искусств, науки и торговли. Например, аванс, атташе, жаргон, помада, портфель, бульвар, круассан, мемуари, мэр, пальто, парашют, персонаж, пляж, рагу, туалет, шовинизм, парламент, рутина, такси, машина, пардон, эклер. Слова заимствования из английского языка. Английские слова появились в русском языке в основном в XIX-XX веках. Большинство этих слов составляют термины техники, спорта, политики и также бытовые названия: трамвай, рельсы, туннель, комбайн, джемпер, рекорд, регби, хоккей, бойкот, бюджет, гангстер, торт, ростбиф, джин, джаз, танк, финиш, яхта, джунгли, вельвет, нокаут, импорт, фильм, холл, сквер и так далее. Слова из итальянского языка. Это самые разные по своей семантике слова. Больше всего среди них встречаются термины искусства. Через них особо выделяется группа музыкальных инструментов: опера, бас, флейта, ложа, мандолина, дуэт, арка, мозаика, барокко, панталони, мумия, помидор, студия, казарма, касса, газета, валюта и каприз. Заимствования из голландского языка. Эти заимствования составляют
только небольшую группу. В русской лексике часто они представляют термины морского дела. Например, матрос, шлюпка, дюйм, компас, конвой, каюта, гавань, трап, киль, катер, рейд и другие. Владимир Ильич Ленин в своей статье об очистке русского языка выступил против употребления иноязычных слов без надобности. К чему говорить дефекты, если можно сказать недочеты или недостатки или пробелы? В заключение можно сказать, что количество иноязычных слов в современном русском языке не превышает 10% всего его словарного состава. Поскольку большая часть заимствованных слов в русском языке стилистически закрепленная, сфера их употребления тоже узка. Часто мы встречаем заимствованные слова в качестве терминов, профессионализмов, варваризмов. В русском языке мы замечаем огромное количество заимствованных слов из греческого, латинского, французского, немецкого, английского и тюркского языков. Есть и иноязычные слова из голландского, итальянского языков.